Однажды дед рассказал мне одну невероятную историю, которая запомнилась мне на всю жизнь. У него был знакомый по имени Степан, мужчина постарше, который практически нигде не работал и большую часть времени проводил в своей небольшой охотничьей избушке, построенной в глухой тайге далеко от ближайшего поселка. Там он жил почти круглый год, выбираясь к людям лишь изредка, за солью, спичками и самыми необходимыми вещами. Сдавал добытую пушнину, а затем снова возвращался в свою тишину. Охотился, рыбачил и, по сути, жил так, как сейчас мало кто может себе позволить. В те годы ему было чуть больше 50 лет. Основной добычей для него были лоси и дикие кабаны. А вот волков он особо не трогал, хотя те доставляли немало проблем местным жителям. Не раз и не два хищники подходили вплотную к его избушке, которая даже не имела нормального забора. В холодные ночи они выли почти у самого порога. Но Степан давно привык к этим звукам и спокойно засыпал под их вой. Однако однажды произошло событие, которое полностью изменило его жизнь. Однажды в лесу он наткнулся на раненую волчицу, которую, судя по всему, подстрелили охотники или пастухи. Немного позже он обнаружил ее логово, где находились несколько совсем маленьких волчат. Они скулили, явно давно не видев мать. Степан сел рядом, закурил и долго думал, что делать. И впервые в жизни ему стало искренне жаль этих беспомощных существ. В итоге он забрал всех волчат к себе. Конечно, его собаки были категорически против такого соседства и выражали свое недовольство громким лаем. Но со временем волчата остались жить рядом, и он кормил их так же, как своих собак. Они быстро росли, играли между собой, но держались подальше от собак. Те, в свою очередь, не трогали их, словно понимая волю хозяина. Со временем подросшие волчата все чаще начали уходить в лес, а затем стали появляться все реже. Но все же иногда возвращались. Приходили не столько за едой, сколько будто для того, чтобы увидеть человека. Всегда по одному. И Степан безошибочно понимал, кто именно пришел. Они держались на расстоянии, садились примерно в 20 метрах от избушки и начинали тихо подвывать. Но это был не тот жуткий вой, который слышишь в зимней ночи. В этих звуках было что-то другое, почти теплое. Особенно выделялась волчица по кличке Лада. Ее протяжный, почти мелодичный вой звучал дольше остальных. Со временем волки совсем перестали приходить, и Степан решил, что они окончательно ушли в дикую жизнь. Прошло время, и однажды с ним случилась беда. Недалеко от дома он провалился под тонкий лед и сильно простудился. С трудом добравшись до избушки, он почувствовал сильный жар. Раздевшись, натерся жиром и лег в постель, надеясь, что все пройдет, как бывало раньше. Но на этот раз болезнь оказалась гораздо серьезнее. Жар спал, но появилась страшная слабость. Он уже не мог нормально двигаться и вскоре совсем слег. В избушке у него были травы и настаи, которыми он всегда лечился, но теперь они не помогали. С каждым днем он становился все слабее. Иногда он выползал на крыльцо, но сил почти не оставалось. Самым страшным было то, что заканчивались запасы еды. До поселка он добраться не мог. Его собаки добывали себе пищу в лесу, но с хозяином, конечно, не делились. Оставалось лишь ждать и надеяться. Несколько ночей подряд он слышал знакомый волчий вой. Ему казалось, что это Лада, но он не был уверен, списывая все на бред из-за болезни. Он понимал, что его никто не ищет, и в таких местах пропавшего человека найти почти невозможно. Постепенно он смирился с мыслью о скором конце. Когда начались сильные морозы, он впустил собак в дом. В одну из ночей вой был особенно долгим и протяжным. Утром Степан с трудом вышел на крыльцо, а собаки тут же выбежали вперед и начали яростно рвать что-то между собой.
Он взял палку и кое-как разогнал их. Перед ним лежал большой кусок мяса. Он не мог поверить своим глазам. Откуда это взялось? Он отрезал часть собакам, остальное забрал в дом и сварил суп. После еды он снова вышел и внимательно осмотрел место. Там лежали остатки туши дикого зверя, а рядом среди следов собак он заметил четкие волчьи следы. Волк подошел спокойно, без борьбы. И тогда Степан вспомнил ночной вой. Он понял, но не сразу поверил. Волчица принесла ему еду. Это казалось невозможным. Дикое животное не должно было поступать так. Но факты были перед ним. Через несколько дней его нашли проходившие мимо охотники. Они помогли ему добраться до поселка. С тех пор Степан больше никогда не поднимал ружье на волков. Эту историю я услышал в ту зимнюю ночь, и мой дед не был человеком, который выдумывает. Он всегда говорил четко и по делу. Позже его брат тоже подтвердил, что такая история действительно произошла с их знакомым. Вот такая удивительная история о том, как добро однажды возвращается самым неожиданным образом.